Привет всем, ребята! Сегодня хочу рассказать, послушать, вернее, как стучат ли гидрики на холодную на ЛА-200 или нет. Пробег всего 1000 километров. Вот. Заводим машину. Ну вот слышали, да? Прям секундочку какую-то прям. Прям секунды 2-3, наверное, так вот громыхнули и все. Это при минус 10 градусов. Масло немножко, конечно, подъел за 1000 километров. Но это не критично, там прям немножко, грамм 100. Вот. Спасибо всем, смотрите, еще будут ролики. Пока.